Всем привет! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня готовлю наше любимое клубничное варенье. Вкус просто потрясающий. Итак, берем клубнику, моем, перебираем. Берем кастрюлю или тазик, в чем будем варить варенье. Высыпаем немного сахара. Затем кладем ягоды, удаляя плодоножки. Если попадается очень крупная клубника, то ее лучше разрезать пополам. Итак, чередуем. Сахар, клубника. На 1 килограмм клубники я беру 800 грамм сахара. Клубнику в сахаре накрываем чистым полотенцем и оставляем, чтобы ягода пустила сок. Удобно это делать вечером и оставить на ночь. На следующий день проверяю. Клубника пустила сок и ставлю на огонь, чуть меньше среднего. Перемешиваю аккуратно. И как только начнет закипать и появится пенка, добавляю сок лимона, 1 столовую ложку, а можно щепотка лимонной кислоты. Это мы добавляем для сохранения цвета и чтобы не засахарилось. И варим 5 минут. Появившуюся пенку я не убираю, это буду делать в конце. Итак, выключаем и даем полностью остыть. Итак, повторяем процедуру снова, еще 2 раза. Опять выключаю, даю полностью остыть. Ставлю вариться 3-й раз. Уже видно, что варенье у нас почти готово. Сверху убираю пенку. Так аккуратненько. Это удобно делать в конце. А так, если каждые через 5 минут это все убирать, то и варенье уменьшится в объеме. По цвету видно, что у нас варенье почти готово. Варенье у нас готово. Ставим опять на плиту, доводим до кипения и выключаем. Готовое варенье разливаем по чистым сухим баночкам и закатываем. По этому рецепту 5-минутка варенье имеет красивый насыщенный цвет, ягоды остаются целыми и не развариваются, а вкус просто потрясающий. Всем рекомендую. Варенье еще теплое, после остывания убираю в темное прохладное место. Очень надеюсь, что рецепт вам понравился. Если да, ставьте, пожалуйста, лайк и пишите комментарии. Не прощаюсь с вами, увидимся в следующем видео.